Мої вітання, граждані подписчики, всім респект. Прийшла посилка з аукціону Віоліті, силичка буде в коментарях, а також в описанні. Прийшла вона жмерінга, Вінницька область. 3 кг 200 г, 70 гривень доставка. Що тут ви спитаєте? А що тут? Поки я сам догадую, що тут може бути. Зараз ми відкриємо і глянемо, що тут. Открываем мы четко, быстро и без нервов. Так, салофанка, салафанка. Вот, хорошо. Вот упаковка мне отлично вообще. Нема бумаги. И пришли у нас такие часики. Под реставрацию. Слава. Путик пришло много таких часиков. Все в пакетиках запечатано, тоже слава сделано в СССР. В кого есть такие часы, пишите в комментариях. Договоримся. О, вот, еще одни часики, слава, сделаны в СССР. Вот. Продолжаем. Это тоже слава. Чуть-чуть другие. Вот такие еще слава. Да, слава сделано в СССР. Уважаю за упаковку вообще. Вот такие упаковки нравятся. Нема там ту-ту, але сделано в СССР. Сколько их тут раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять штук. Представляете? 9 часов слава. Я вырвал на аукционе Виолити. Ну, это вообще в хорошем состоянии еще. Угу. Ось такие еще били с красным. Ко часы, такие тоже пищи. Как они вам служили. В каких годах купляли на пищить. Его последние девяти часики. Вот такие слава тоже. Сделано в СССР. Напишите в комментариях. Все. Всем дякую за обзор. Аукцион Виолити. Ссылочка под видео. А также закреплена в комментариях.